Сработка сигнализации на приборе 2004 КББ из 2000М версии 2.5. Первый шлейф это у меня вот эта ИПР-ка. Давайте нажмем. Быстрее. Отжимаем ее ключом. Также пароль. Так, это вторые шлейфа. Ну, второй шлейф, это у меня 2 дипа. Также он срабатывает. Блин. 2. А какое взятие групповое? Раз. Взятие, задержка на взятие. Тоже-то. Все взято. Третий шлейф. Это у меня вот эти вот ИПРы. Вот. Это тут у меня сломанное. Но давайте нажмем эту. ИПР 513 рису. Вот так, чтобы можем. И следующий у меня вот 4-й шлейф, это вот этот датчик. Срабатываем его. Он там сейчас не сработает. Нет, он у меня не сработает. У меня рука не горячая. Так бы сработал. Там бы не тепло срабатывать. Вот так. Спасибо за просмотр. Всем пока.